публичное обсуждение решений власти необходимо для того, чтобы совместными усилиями улучшить нашу жизнь. Это главный вектор. Здравствуйте. Последнее решение власти по дошкольному образованию. Электронная очередь, питание, оплата и что будет с нашими пятилетками – тема сегодняшнего разговора. В студии Валерий Владимирович Саратов, председатель Севастопольской городской госадминистрации. Сергей Круглов, начальник управления образования и науки СГГА, депутат Член постоянной комиссии Севастопольского городского совета по, по социально гуманитарным вопросам Галина Иваницкая и Надежда Афанасьева, которая представляет Родительский совет при управлении образования и науки Сгг добрый вечер всем. А также, уважаемые телезрители, мы очень благодарны всем, кто откликнулся сегодня на акцию «Спроси Валерия Саратова». И все ваши вопросы будут также в ходе прямого эфира представлены. Первый вопрос к вам, Валерий Владимирович. Ваши ожидания от региональной программы развития дошкольного образования на 2011-2015 год? Знаете, я скажу, что роль дошкольного образования, роль дошкольного образования серьезно выросла, и тем более была произведена корректировка закона, то сегодня на школьное образование фактически начинается, с нее начинается образование в школе, то есть получение последующего среднего образования. И в связи с этим мы уже обязаны значит, всех детей, которые у нас есть, пятиклассники, чтобы, извините, пятилетки, которые они должны у нас уже получить, проучиться в системе дошкольного образования. И вот дальше начинается вопрос, который в городе очень важный, нужный. Сегодня нам нужно дополнительно мест в садиках. У нас сегодня там 12 600 с чем-то мест в садиках, всех, в том числе с садиками Российской Федерации. Значит, нам надо дополнительно, ну разные есть оценки, ну скажем от 5 до 7 тысяч. Значит, я должен сказать э, следующий момент. Ну, к сожалению, можно сейчас много говорить. Значит, город Севастополь сегодня и в ближайшее время практически ну, масштабного строительства садика вести не может из-за отсутствия денег в бюджете. Что делать? Мы, надо сказать, что вместе с управлением народного образования очень внимательно отнеслись к этой проблеме и предложили программу, она такая достаточно серьезная программа, на 2011-2015 год, создать э, в садиках дополнительно 2500 мест, э, привлекая для этого 42, по-моему, да, Сергей Ильич, 42 значит, э, миллиона гривен. Поверьте на слово, что задача очень сложная, трудная, и она состоит ну, по многим направлениям, там вся эта задача будет решаться, в частности, возвращение с садика, значит, изменение статуса отдельных школ в сельской зоне, значит, открытие дополнительных групп, изменение статуса отдельных садиков. Но я бы хотел, вот понимаете как, я бы не хотел, вот у нас какая-то вот немножко тональность, вот вы говорите, население включать. Вот у нас вопрос, что власть должна выйти и как-то оправдать свои поступки. Ничего подобного. Я ни в чем, вот сегодня, не хотел бы, чтобы вообще эта нотка звучала. Причина. Причина состоит в том, что я чувствую свою ответственность перед той большой массой родителей, ну, скажем, даже меньшую цифру, 5000 тысяч человек, которые не могут устроить э, ребенка в садик. И сегодня, давайте мы сегодня построим программу нашу так, чтобы защитить интересы этих 5 тысяч семей. Еще раз говорю, они хотят отдать ребенка в садик, не имея такой возможности. Давайте решим, что для них надо сделать мы задеваем какие-то интересы. Ну, значительно меньше, я думаю, там в 7 раз меньше, это, скажем, числа родителей, которые сегодня есть в садиках, потому что в каких-то ситуациях идет укрупнение, идет изменение и так далее. Родители этого не хотят. Я, моя позиция как глава администрации состоит в том, что я должен максимально социально справедливо решать эту проблему. Для меня она звучит так, что моя задача сделать так, что все родители могли отдать своего ребенка в садик. Понятно, да? Ну, тогда вопрос к представителю депутатского корпуса. С одной стороны, вы педагог, руководитель большой школы, а с другой стороны, вы человек, который поднимали руку в зале за региональную программу. Что вы думаете о программе и, скорее, о последствиях этой программы? Ну, Во-первых, хочу сказать, что развитие по программам отрасли образования – это очень положительный фактор, потому что придает плановость, продуманность на будущее. Программа, о которой ведется речь, это о дошкольном образовании, принятая городским советом, предусматривает именно подготовку и дошкольных учреждений, и ряда школ к приему детей с пятилетнего возраста, ну, дошкольные учреждения, наверное, с более раннего возраста. Значит, позволит увеличить количество мест в дошкольных учреждениях, позволит привлечь школы там, где есть свободные площади, к обучению детей пятилеточек подготовки к школе. Поэтому программа продуманная. В ней заложены значительные средства на 5 лет. Я думаю, что нам удастся ее осуществить. И она сыграет положительную роль для системы образования нашего города. И для родителей. В этом году предусмотрели уже деньги, так, Сергей да, Ильич? Уже, да, на в этом году заложили 5,5 миллионов. 5 ,5 на миллион. садике не выделялись деньги. Я так скажу откровенно. В последнее время на садике отдельно, но они проходили, как в району. Значит, на ремонт там чего-то там скромно. Ремонты остались. Но мы еще дополнительно уже на реализацию этой программы, я уверен в том, хочу на это обратить внимание, что мы эту программу дошкольного вот, образования профинансируем на 100%. И я, да, да. И я хочу добавить, что наряду с программой по развитию сети дошкольных учреждений, у нас на детские дошкольные учреждения в этом году работает еще программа по реконструкции капитального ремонта. 200 тысяч из этой программы идет конкретно на детские учебные заведения, дошкольные учебные заведения. Из тех 7,5 миллионов, которые мы выделяем в целом на учреждения образования города. Ну, uh -huh. 200 это как обычно, а вы услышали цифру, а еще 5,5 миллионов, это, это уже идет по, по программе, программе дошкольного образования. Да. То есть, это принципиальные деньги, я хочу на это обратить внимание. То есть, это не просто, знаете, вот поговорили, приняли программу. С самого начала, спасибо, вот Галине Николаевне, у нас сегодня ведущий депутат, потому что директор школы, все изнутри знает, все проблемы образования, то, что поддержала комиссия, поддержали депутаты, спасибо им большое за это. Пожалуйста, и Надежда Михайловна, что родители вообще ждут от этой программы, как они восприняли Значит так, любые новшества, которые происходят в нашей стране, в нашем городе, вызывают прежде всего что? Ну, пристальное внимание и недоверие. Мы обычные люди, обычные, приобычные, мы боимся каких-либо перемен. Но если нормальному родителю, то есть адекватно мыслящему родителю, объяснить, что благодаря такой-то, такой-то программе, такие-то, такие-то дети получат возможность быть в садике, а родители получат возможность зарабатывать деньги и, как говорится, в будущем иметь пенсию нормальную, то родители эту программу поддержат. Я говорю о тех родителей, которые привыкли думать, рассуждать и доверять нашей власти. Угу. — А какой процент родителей, как вы считаете, он готов к консультивному диалогу? — 80. — 80, ну, 80 это 20 процентов. — Я, процентов я бы это... даже, может быть, сказал 85, я в голове держался, что 85. — Вы знаете, я тоже знаю, вы знаете, поэтому у нас не очень разошлось. Понимаете, какая ситуация? Родителям нужно объяснять, и поверьте мне, поверьте, мы сейчас чуть-чуть побушуем, повозмущаемся, и когда мы увидим продуктивное выполнение вот этой программы, то есть продуктивно, мы будем получать продукт, Бушевание затихнут. Ну, тогда вы правильно сказали, будем разъяснять. Итак, Конечно. первое включение наших мнений из акции Спроси Валерия Саратова о возрастных группах. Смотрим. Скажите, пожалуйста, будет ли возвращен в систему дошкольного образования интернат номер семь, который находится на проспекте Победы? Это бывший детский сад номер 69 Будет ли. В Балаклавском районе открыто новое дошкольное учреждение. Если будет, то когда? Меня как представителя общественности родительской, интересует, откроется ли у нас значит работать детский сад номер четыре? Если начнет, то когда? Меня интересует такой вопрос. Новая программа предусматривает закрытие групп раннего возраста. Действительно ли это так или все же, если будут функционировать? Как будет планироваться работа с детьми, которые не посещают дошкольные учреждения? Теперь вопросы надо писать. Я вопросов не видел. Я попытаюсь значит, ответить. Написал 7. Первый вопрос был какой? Школа интернат номер 7. Школа интернат номер 7. Я могу, Да, я, я должен сказать, сказать, что такие планы есть. Причина состоит в том, что мы, кстати, чтобы вы просто понимали, у нас никогда нет идеи. То есть главное, вот когда мы обсуждаем идеи. Сергей Андреевич, как защитить интересы детей? Это вопрос номер один. Вопрос номер два интересы родителей. Вопрос номер три, интересы образования и так далее. Что просто понимать? Не наоборот. Вот данная ситуация у нас действительно. Там, я по памяти человек 70 учился да, у нас в этом самом э, интернате. Мы сейчас будем объединять. И хотим это помещение, это садик там у нас, ну, школа на графиченко, по-моему, да? Да. На Карпищенко, значит, будем отдавать садику. То есть планы такие. Теперь задали по Балаклавскому району. По Балаклавскому району сложнее вопрос. Потому что мы планируем. Вот я ну, ехал на передачу, позвонил двум коллегам, главам районных администраций, Балаклавской, Балаклавской Гагаринской, говорю, что у нас по садику 70-м, это на тропушку. У меня глава администрации заверил, а я, естественно, как это мой и партнер, и нижестоящий руководитель. То есть я уже тоже буду отвечать за его слова, что мы в этом году этот садик сдали. У нас помимо этого еще садик надо э, посмотреть очень серьезно на ГРС. Это тоже Балаклавский район. То есть надо сделать садик на ГРС. Детский сад номер 4 это Герой Сталинграда, да? Значит, я там был лично, походил, посмотрел, тоже переговорил с головой Гагаринского района. Там сумма ремонта где-то порядка 2,5 миллионов гривен. Ставим задачу, чтобы тоже в этом году садик двинуть. Садик сегодня стоит пустой. Там есть у нас часть занимает пенсионный фонд, но по пенсионному фонду мы пока вопрос не решили, никого не хочу обманывать. Но я сказал, даже если не решили по пенсионному фонду, фонду две трети садика мы запускаем. Понятно, да? Значит, и еще один мне задали вопрос, ясно. Ну, не задачи, вот как бы вам сказать, мы то, что будем оставлять ясенные группы, 100%. Но я должен сказать такую, может быть, не очень популярную вещь. Если будет ставиться вопрос, что в некоторых регионах нам надо выбрать между созданием ясенной группы и группы, Значит, детского сада будет предпочтение в сторону детского сада. Причина. Здесь родители должны пониманием если ребенок, кто попадает с 3 до 5 лет, это его интенсивная подготовка к школе. Понимаете, да? Ну, для вас секрета нет, что практически родители уже передали системе нашего народного образования подготовку детей к школе. И мы не можем, я еще раз говорю, вот когда мы ничего не будем там не планировать закрывать, но если вот надо будет выбирать то будем выбирать в сторону детского сада. Причина еще раз просто на нас лежит ответственность за подготовку вашего ребенка к школе вместе естественно, со всей системой народного образования нашего, это очень важно, потому что, ну, если не садик, ну, я скажу так откровенно, у нас сегодня родитель может до трех лет, значит, ребенка воспитывать дома, значит, находиться в оплачиваемом отпуске, и, соответственно, надо это тоже учитывать. Есть разные моменты, когда ну, мы очень внимательно относимся, когда там одинокая мама, значит, действительно человеку некому помогать. Естественно, что мы такого ребенка отдельно просмотрим, чтобы его устроить ясно. В целом, я сказал, что при двух равных будем выбирать детский сад. Так? Так. Ну, деваться некуда. Я еще раз говорю, ведь очень, очень бы хотелось, чтобы еще то скажем, расширить. Но, к сожалению, вот в чем моя сейчас главная миссия как глава администрации? Имея в виду возможности бюджета, перестроить бюджет так, чтобы максимально затронуть в хорошем плане интересы людей, чтобы создать им эти условия. Еще раз говорю, ведь задача, вот я главную задачу, когда мы говорим реформа дошкольного образования, как сегодня, как можно больше детей хватить дошкольного образования. Это задача номер один. Вот когда я сказал садики, ну я могу добавить, где садик у нас стоит пустой, во фронтовом. То есть я представляю, о чем говорю, знаю вот эти все садики и нам надо все их вернуть в лоно наше народное образование, значит, все надо отремонтировать, все заполнить детьми. И все эти вопросы надо решать. Решать, я надеюсь, вместе с родительской общественностью. Надежда Михайловна, без родителей будет сложно. Ну, такой интересный вопрос о пятилетках у нас приводит ко второму нашему вопросу. Мы о нем уже начали говорить, о том, что на базе общеобразовательных учебных заведений будут создаваться какие-то специальные группы это э, не как это вообще решить вот здесь есть человек, который руководит школой, руководитель раз во-первых, если детки маленькие, то видимо э, мебель под этих детей, какие-то туалетные комнаты, отдельные звонки по занятиям, различное время у уроков и занятий, вот как это совместить? Ну, речь идет не о том, что будут создаваться при школах э, э, группы для пятилеток, потому что э, на базе, откровенно говоря, на базе учебных это да. немножко иное. В да. программе школьного образования вот в частности, имеется в виду по школам, по двум школам Ленинского района, 44-й uh -huh. школе и 4-й открыть на базе детских садов такие группы, которые обучались бы, как краткосрочные группы, в первой половине дня, которые пребывали бы в школе, на территории школы, где находились. Почему? Потому что, ну, в частности, буду говорить о четвертой школе. Да? У нас проектная мощность что у 38-й, что у четвертой здания одинаковые. В два раза детей в четвертой школе на сегодняшний день меньше. Поэтому у них есть... Почему так? Потому что там старый микрорайон. Мы находимся в микрорайоне, где новострой, Стройке, прибывают семьи и дети, естественно, а там старый такой вот микрорайон. Поэтому сегодня в этой школе есть свободные площади, где можно разместить детей пятилетнего возраста. Но эти дети находятся при детском саде. Значит, и год они проходят как бы детсадовскую подготовку к школе. Вот программа дошкольного образования и предусматривает выделение денежных средств тем учреждениям, где будет проходить переоборудование или э, подгруппы, или вот как в школе для подготовки.